Ну, помочь команде как Все, что от меня зависит. И... Я от команды, наверное, что действительно достойно выступить, чтобы болельщиков не было стыдно, и руководство было довольно. Хорошо выступить. А достойно, как, на вашу думку, это выход из группы чи финал? Ну, чем лучше, тем лучше. Четвертый финал минимум. Действительно, только 10 человек на базе, поэтому еще не было ни теории, ни разговоров. Я думаю, послезавтра все ребята приедут, и тогда уже будет разговор. Ну, в 2006-м тоже попали на Испанию, заиграли неважно. А потом все было хорошо. Главное, не матч один. А общий. это турнир, можно сказать, и не длительный, но три игры есть, и можно все исправить будет в следующих играх. Поэтому... Стоїть зациклювався, я думаю, на матчі з Гірманії, а на всі три гри. А два спаранги у вас лише на цих зборах. Третій Фоменко сказав, що ну, можливо і не потрібен нам, в принципі, як тренерському штабу. Як вам гравцеві? Чи потрібно більше матчів, чи досить буде зборів? Ну, роз тренерський штаб говорять, що не потрібен, значить не потрібен. А у любого футболіста спросите, лучше грачам тренуватися. Я думаю, ребята розстроїлися. А перший збір з родинами, чого чекаєте і? Я поддерживает вас, ваша половинка. Ну что, хорошо, что есть такие сборы, что можно и, и поработать, и душой отдохнуть, и семьей побыть, потому что потом уезжаем на длительное время и не будет ни рядом ни родных, ни близких. Поэтому нормально. Ребята, вот сегодня еще говорю, мы уже три недели как отдыхаем эмоционально, поэтому у нас все в порядке.